Добрый день, друзья! Ну что ж, мы дожили до того, что народного депутата Республики Саха-Якутии с мандатом, законом о статусе депутата, законом о представительных органах власти, законодательной области власти не пустили на сессию. Не пустили всей аравой Ильтумена, аппарат Ильтумена во главе его руководителем Антонин заблокировали мне путь. И, их было много, скажу. Я не был намерен ни с кем драться или там скандалить. Просто услышал их позицию. А позиция такова, что на сегодняшний день они втоптали грязь, имидж Ильтумена и вообще выборной должности и статуса депутата. Это очень печально, это чревато, я скажу. Но я сегодня хочу высказать то, что я хотел сказать с трибуны. Немного я сегодня хотел высказаться своим коллегам, потому что знаю, что на сегодняшний день на них не достучишься, потому что на сегодняшний день у них есть зарплаты, комфорт, уют, и они думают, что это и есть благо. Дорогие друзья, коллеги, вы сегодня после обеда позвоните своему шефу, начальнику в Москву, когда он будет ехать на своем Майбахе, куда-то по своим делам, и обрадуйте его трусливое и мелкое сердечко тем, что вы убрали двух его заядлых врагов, депутатов, своих коллег. И это вам обошлось очень трудно, в неравном бою вы одолели победу. И, скорее всего, вы будете надеяться на то, что какие-то там вам плюшки за это будут. Но в глубине души вы знаете, что вы проиграли. Вот работа 7-го созыва, все депутаты проиграли свой суверенитет республики, свой статус, имидж, благополучие людей. Они все проиграли. И они это знают на самом деле. И думают, что это их не касается, но когда ты в сговоре голосуешь за те или иные преступные законы или за преступления одного человека, то вы становитесь соучастниками. Это никуда не денется. Меня назвались иноагентом. Ярлык иноагента без суда и следствия повесили. Но я представитель народа. Я агент своей республики. Если они считают мою республику иностранным государством, тогда это для меня честь быть иностранным агентом своей республики. Так что вот такие дела. А так, в любом случае, это должно было быть моим крайним выступлением в 7-м созыве как народный депутат, но не последним. Я твердо уверен и знаю, что очень скоро с ветром перемен я выступлю с этой трибуны и провозглашу, что у нас возродилось у нашего народа свобода воли. Мы вернули свой суверенитет и вернули наши земли и богатство народу, многонациональному народу республики. Это обязательно будет, друзья. Я пришел в первый день на работу Ильтумен человеком свободным, с совестью, с принципами, с той целью, что я буду защищать интересы своего народа и своей республики. И ушел точно таким же, точно таком же состоянии. Не продал я свою совесть, ни принципы. И до последнего дня пытался достучаться до них, чтобы они не превратили мою республику в безымянное, безлюдное поле, и где власть не считается с народом. А что же нас ждет, друзья мои? Вы, как видите, представительный орган власти, и наша власть абсолютно дошла до такой степени, что легитимности там не осталось. Они не ради народа работают, они не ради своей республики. Они работают ради интереса одного человека, и приводят
соответствии с статьи в федеральном законе, какими бы преступными они ни были. Вот они этим заняты. Я считаю, что в любые времена у тюркских народов, начиная с тюркского каганата, со времен Чингисхана, народ решал. Собирались в Великий Курултай и решали вопрос, как же им жить дальше. Если наша республиканская власть отошла от этого, ну давайте сами. Пришло время самим решать, как правильно жить, как мы должны жить. Назовем это Курултаем, назовем это каким угодно для нас подходящим названием. И затем мы будем заняты тем, что будем готовить нашу Конституцию в соответствии с призывами и желаниями людей, готовить наш закон местного самоуправления, о недрах, о богатствах нашей республики, кому они должны принадлежать. Мы все это должны подготовить, потому что когда придут перемены, они придут, когда все они разбегутся, а я уверен, что они разбегутся, мы должны прийти уже с готовыми решениями и начать уже работать с первого же дня. Такие дела, мои друзья. Так что еще встретимся.